Значит, друзья, и появилась в, э, вот такая вот клюш-баллонная по сортиметру дорожной карты. Э, вот его карточка. Сейчас, секунду буквально. Вот карточка его. Клюш-баллонная, размер 41 на 21 длина 395 и диаметром 25. Значит, с одной стороны квадрат, с другой стороны квадрат. Вот, рассказывают, куда он используется. Шпилька колесная под футеркой старого образца. Вот она, футерка. Тут два диска. Это эталон. Богдановская. Богдан. Э, э, ага. Богдан и Судзу. Получается, один диск притягивается сперва футоркой, то есть сюда. Ты надел диск, потом футоркой. Вот этот квадрат ставил, затянул. Один диск, все, затянул полностью. Потом второй диск бросаешь, и второй диск затягивается вот этой гайкой. Обратной стороной. Обратной стороной. Сюда. И затягивается. Все. Вот это вот нужно заключить. Подходит на Богдан Тату. Спасибо за внимание.